Снова здравствуйте. Сегодня видео будет небольшое по поводу скрипа. Скрипа педали сцепления, ну и немножко педали тормоза. У нас пробег на данный момент 11 тысяч, то есть ДТО еще 4000 как бы, да. Просто чисто из-за этой мелочи ехать к дилеру за 100 с лишним километров в одну сторону неохота, лениво. Поэтому сами будем. Вот, как назло, когда снимаешь видео, все пропадает, да? Но она скрипит, но меньше, чем обычно. Вот в таком плане слышно. Ну, воздух вакуумник это не важно. Педаль сцепления тоже подскрипывает на возврате. Ну, сейчас попробую помажу и продемонстрирую, соответственно, есть эффект или нет эффекта. Ну что, мазал я вот такой вот смазкой силиконовой. Показывать я сейчас не показывал, да, поскольку экспериментировал. Грубо говоря, залил все, что только можно, все трущиеся детали. А от противного писка вроде бы избавился. Писк был, грубо говоря, вот шток через резинку, который идет к цилиндру. Шток нажимает. Писк был оттуда. Но не менее противный вот этот сейчас попробую воспроизвести. Этот глухой скрип. Он стал потише, но от него до конца избавиться не получается. А скрип идет у нас от возвратной пружины. Вот это вот. А именно от того, где вот она вот здесь вот заходит, запрессована в пластмассовые стопора. Чем помазать пластмасску с металлом, который под нагрузкой трется, честно говоря, я пока не представляю. Смазка силиконовая должна быть жидкая. Но она и есть жидкая. То есть хорошо проникающая, но она там нифига не смазывает. Это мы потом как-нибудь додумаем. Почешем репу, чем-нибудь исправим. То есть вот писк у нас получается, у меня во всяком случае шел вот от этой резинки. От штока, который по ней ходит. То есть здесь силиконовая смазочка помогла. Еще немножко пищала вот эта вот ось. Потому что тут была смазка что-то типа литола, по цвету похожая. И по консистенции. Вот, и она как бы была выдавлена вот так вот. Вот здесь вот полумесяцем. То есть я ее вернул обратно в трущиеся детали. Тоже стал потише. Но вот именно возвратная пружинка, пока ее победить не удается. Ну и тормоза. Вакуумник он качает воздух, это все понятно. Не на заведенную. Все, он накачался. То есть писка на тормозах уже тоже нету. Здесь вот просто эта ось. Хорошо сработала силиконовая смазочка. Так, с педалями все. Пока что. Багажника. О, как назло. О. Петли. Что, сейчас будем их пытаться пролить силикон, потому что больше пока нет ничего. Тупанул, я не купил хорошую белую смазку для петель, для замков, грязи и водоотталкивающую. Но пока ее нет, хотя бы чем-то помажем. Обычно кусками, потому что снимаю один. Полез мазать петли, хотел отвернуть. Ну, кто знает, кто видел, кто знает, вот такие вот у нас болтики на петлях. Да, как бы внешне, под крестовую отвертку. Я не знал, оказался это говно пластмассовым. По-другому не скажешь, отворачиваться он вообще никак не захотел, просто моментально от легкого нажатия он свернулся. Сейчас высверливаем. Буду пытаться достать и поменять на нормальный болтик. Вот все-таки получилось высверлить это пластмассовое говно, вытащить оттуда. Резьба тут небольшая, точнее ее здесь немного, поэтому взял болтик вот такой и обрезал его. Болтик на 6.
винтик. Обрезал как раз то, что надо. Нахрена было сюда вообще пластмассовое говно это сводить, я не знаю. Ну, сейчас будем графиткой набивать. Что могу сказать? Помазал. Вроде не скрипит, но продавил только вот до отсюда вот смазку. Ну, то есть продавливал болтиком. Вкрутил, выкрутил смазку, опять вкрутил, выкрутил. Ну так раз 5-7 вот продавил до отсюда, то есть до половины петли. Ну, вроде как бы скрипа такого нет. Нижнюю петлю никакого желания сейчас высверлить, опять же, эту пластмасску говенную, которая не откручивается. Как-нибудь потом. Просто сейчас возьмем и пройдем еще немножко силиконкой. Куда продавил, пшикать я не буду. Ограничитель. Здесь трет, хорошо видно. Ржавчинка. Короче, для старых патриотоводов, я думаю, это не сюрприз. Для меня, как для новоиспеченного, так сказать, небольшой сюрприз. Честно говоря, думал, вот эти болты в петлях как бы на большую часть штока, почти до конца, да, было бы логично, чтобы постатил шток с резьбой и длинный болт на всю. Хотя, с другой стороны, тогда бы смысла не было бы, это просто смазка бы никуда не забивалась. Да, бестолково, конечно, эта вещь, болтик. Ничего им смазать не получается, то есть по старинке только пропшикивать что-нибудь. Ну, по-хорошему надо будет просто купить смазку вот эту для петель, которая белую, для петель и замков вода и грязи отталкивающую, и забабахать ею. Ну ладно, вроде пока. Скрипа нет, и то хорошо. Ну все, до следующего раза. Да, в багажнике хлам. Работаю я на машине. Машину большую использую по прямому назначению для тех, кто будет говорить, что вот, помой это, помой то. Большой багажник. Пыльный, шторка пыльная, потому что ввожу я стройматериал для своей стройки. Возил точнее, сейчас уже сезон закончился, пилеты для котла. Кто знает, тот поймет. Качество разное у пилет, мешки разные, поэтому древесная пыль летит. Короче, вот так вот. До новых встреч.